Здравствуйте, мои дорогие! Сегодня у меня пикник очень скромный. Вот у меня немножко винограда, немножко фруктов, палочка. Палочка — это просто танцевать под музыку Queen. Но суть не в этом. У меня сейчас идет маленькая пауза. Я доедаю свое яблоко, которое очень вкусное. И хочу попробовать потанцевать так, как танцевал Queen, если это удастся. Сейчас только посмотрю, в порядке ли фокус. А то я уже снимал пару роликов без фокуса. Ну что ж, где-то примерно так. Камера моя настроена. И так, это где-то так. Одну секундочку. Можно начинать. Конечно, понадобится палочка-выручалочка. Танцевать будем под музыку поезда. Ничего странного. Такое тоже очень интересно. Представим, что это Queen. Включаем погромче звук поезда и начинаем танцевать. Все было неплохо. Музыка уехала. Имеет свойство то приезжать, то уезжать. Я наслаждаюсь своим прекрасным пикником. Хочу пожелать вам тоже в жизни наслаждаться всем прекрасным, тем самым создавая в себе все самое прекрасное, окружить себя всем прекрасным. На данный момент это только природа. Я еще не нашел подвижников своего рода, которые были бы такими, как я, то есть свободными, чистыми в плане от вредных привычек и матерных слов, и чистыми, любя природу и все живое. Ну вот, короче, пока я один. Но я думаю, все изменится. Найдутся люди, и нас будет много. Мы будем гулять, будем танцевать, петь, снимать друг друга, выкладывать в интернет, и счастье будет, естественно, с нами. У меня потихонечку кончаются припасы, и это замечательно.
это замечательно, потому что я немного подустал уже. Я до этого танцевал где-то около часа, ну, поэтому надо уже пойти домой, где-то поспать, отдохнуть, переварить данную ситуацию и выкинуть все в интернет. Вкуснейшие абрикосы, которые должно перезрели в этом году, потому что уже август, вторая половина. Спасибо другу Юре. Просто это буква мне тяжело дается. Спасибо Юре, не Юле, а Юре, который соблаговолил, чтобы я у него набрал вот этих вкусных фруктов, чтобы мой пикник состоялся. И пусть в вашей жизни тоже все состоится благодаря самим вам. Счастья вам, удачи. Пока-пока, будьте счастливы.